А, всем привет! Сегодня мы будем тестировать пожарную сигнализацию на приборе S2004, ну, как всегда, с новыми извещателями, но кроме 45-го дипа. Получается, так, что тут? Не появлялось видео типа R3 Sum в первое видео, дальше 83-й дип. У меня таких где-то, вот таких у меня, короче, 3 штуки, а таких где-то вот этих вот 83-х дипов у меня где-то их штук 10. Так, понятное дело, ну, 2004 сам блок индикации, Бульдер 2000, конечно же, Рокот 2, динамика S2 и табличка выхода по 1.8M. Тоже ни разу видео еще не было. Таких это еще 5 штук. Ну что ж, для начала, наверное, нажмем на IPR. Пошел пожар. Через 2 секунд запустится оповещение. Загорится табличка выход. Внимание! Пожарная тревога! Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Как мы видим, я подключил табличку выход к рокоту на линию светового оповещения. Вот она у нас загорелась. Пока что оповещение выключили, вот мигает блокировка. Восстанавливаем ручник. Индикация, ну тут какой IPR трясу. Дежурный режим зеленый, тревожный режим красный. Вот сейчас как тут. Вот, вышел пожар на пульте. Сейчас будем сбрасывать. Так. Enter. Раз, два, три, 4. Сброс сливок нам нужен. Enter адрес. Первый. Ну, получается. Ну и clear. Так. Заставлю открытым. Дальше протестируем 83-й дип. Кстати, прикольная из винтовой базы, потом покажу вам даже подключение. Сейчас. Вот. Пошел пожар опять. Внимание! Пожарная тревога! Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Внимание! Пожарная тревога! Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Так. Ну, вы уже видите, 45-го видео предлагал, кстати, для галочки тоже проверить. Внимание! Пожарная тревога! Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Внимание! Пожарная тревога! Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Потом, если что, вдруг у кого-то есть 83-й дип. Сейчас. Для начала, давайте снимем его, чтобы неисправность не показывал, не показывал обрыв ШС. Так, где? Снятие нужно. Enter. Снятие ШС. Enter. Адрес первый. Номер ШС. Это ШС у нас 4.
Что ж, сейчас снимем с базы. Покажу подключение. Значит, как я уже говорил, база здесь винтовая. Соответственно, смотрите, у нас второй контакт это плюс. Третий контакт минус. Второй, четвертый контакт это резистор. Ну, у меня на 4,7 кило. Ну, там от вашего прибора. Либо же это продолжение шлейфа. Получается так. Сейчас наденем обратно. Так. Значит, у нас вот тут вот. Так, ну вот, соответственно, сейчас обратно его поставим. Опять же, возможно, кто-то сейчас тоже хочет научиться пользоваться пультом. Сейчас покажу. Соответственно, сейчас мы нажимаем. Ну, можно сразу, если дежурный режим, сразу пароль. Раз, два, три, 4. Сейчас нам нужно взятие. Можно стрелками выбирать. Или снять, есть Ростельвук, есть управление, есть запрос, сервис. Нам нужно сейчас взятие. Нажимаем Enter, ну, необходимую функцию. Если нужно что-то именно конкретно, то опять же, это можно выбирать все. Вот здесь вот взятие 6, здесь взятие НРПО, взятие общее. Нам нужно взятие 6. Enter, дальше адрес. Первый номер 6 или номер извещателя. У меня 6, этот 4. Enter. Часы, ну, чтобы там листать, ну, чтобы там вернуться к этим событиям, нажимаем Clear. Что ж, на этом все. Всем пока.